Господи, Боже Вседержителю, согреших на небо и пред Тобою, и уже не есмь достоин нарещися Сын Твой, не жена именовати славное имя Твое грешными устами моими, потому что я сделал себя недостойным неба и земли, прогневав Тебя, благого Владыку, недостоин я просить себе прощения, Господи, ибо много раз давал обещание покаятися и делался лжецом, не исполнившим обещание. Много раз уже восставлял Ты меня, но я снова падал самоохотно. Сам на себя произношу приговор и признаюсь, что достоин я всякого наказания и мучения. Умоляю Тебя, Господи, не отвергни меня от лица Твоего и не отступи от меня, чтобы не погибнуть и мне. Ныне припадаю к Тебе, умоляя, помоги мне, уклонившемуся с пути правды, излей на меня щедроты Твои, как на блудного сына, потому что осрамила я жизнь свою, расточив богатство благости Твоей. Помилуй меня и не презри меня по причине непотребной жизни моей. Помилуй меня, как мытаря, как разбойника. Он на земле был отвержен всеми, но Ты принял его и сделал жителем рая сладости. Милостиво приими молитву мою о примирении с Тобою, и по благости Твоей даруй мне жизни пришествие Твое. И да посрамится лукавый, когда увидит, что помиловала меня правда Твоя. Даруя прощение, Господи, пошли и силу, обрати меня так, чтобы и жить мне по святей воле Твоей. Сколько раз посещал Ты омраченный ум мой, но я снова возвращаюсь на худшие. Весь прихожу в трепет, размышляя о сем, и снова препобеждает меня слазь греховная. Как перечислю все дары благодати Твоей, Господи, какие получил я, жалкий, но обращал и обращаю в ничто своим нерадением. Тысячами даров исполнял Ты меня, а я, бедный, воздаю Тебе тем, что противно Тебе. Но Ты, Господи, по элику в Тебе море долготерпение и бездна у Тебя благоутробие. Не дозволяй посечь меня, как бесплодную смоковницу. Не восхищай меня, не готового, не поем ли не возжегшего еще светильника. Не бери отсюда не имеющего у себя брачного одеяния. Но как благи человека любит, помилуй меня. Дай мне время на покаяние и пред страшным, неподкупным престолом Твоим, не постав душу мою обнаженную, как жалкое позорище бесславия. Ты, Господи, Спасителю мой, Сыне Бога истинного, как Сам знаешь и как Сам хочешь, по единой благости Твоей, то не обрати меня от пребывающего во мне греха и спаси от погибели.
Аминь.